Ну, начинайте. Какой у вот? вас? Что вы хотите сказать? Я, предла... Я предлагаю начать с самого начала. Кто виноват в том, что происходит? То есть с 2004 года. Ну и где тут написано, что их разгоняют? Смотри, это 8 вечера. Ну и что? Вот они стоят дальше. Кто их бьет, покажи. Где здесь? Вот смотри, да, стоит Берку. да, они стояли. Да. Где они их разгоняют? Где они их бьют? Да, а почему грузинские снайпера говорят, что это мы стреляли? Здравствуйте вам. Здравствуйте. Вы, вы откуда? Из Запорожья, Украины. Запорожье. А к какой части вы относитесь? части чего? Ну, вы по ту сторону, по эту. Я не понимаю, какие стороны вы имеете в виду, чтобы ответить на ваш вопрос. Очень простой. Вы ну, в оккупации, не в оккупации. В Запорожье никогда не было в оккупации. Никогда не было в оккупации. Ага, я вас понял. Ну, если, а взять, я, и, если взять контекст войны Россия-Украина, то не было. Меня зовут Константин. А, Владимир. Вы на какие темы здесь общаетесь? Константин? Война Россия-Украина. Война. Ну, начинайте. Какой у вас? Что вы хотите сказать? Я, предла я предлагаю начать с самого начала. Кто виноват в том, что происходит? То есть 2004 года? Без проблем. Давайте. Если вы считаете, что это произошло, ну, начало в 2004, я послушаю. Кто виноват? Что, что произошло? Да, да, давайте так. А, виноват, не виноват, это, знаете, наверное, уже следующее поколение ваше рассудит, ну, да? Подожди, а почему? А, так я вам скажу, что в 2004 году ваш Ющенко, в общем-то, же, опять ну, опять же, опять же, опять как вы к этому относитесь кто сказал чтобы упал не Или, надо что? я вам за... вы мне в вашем вопрос. вопросе я ложное... на него ответил вашем у нас вопросе вами, ложное... я напоминаю Константин у нас с вами диалог да да теперь я не вы ответите на мой вопрос вопрос имеет ложное утверждение как на него ответить друзья сегодня каждый из нас может наблизить перемогу переходите за посыланием в описи под видео Да поддерживает Украинские силы Украины будь-якой суммой. Кожна гривня и важлива. Тільки разом. Мы с Какие ложные утверждения? Ну, УПА, фашизм, где эта связь? А, по Почитайте, Ющенко. Ющенко, давайте вот с этого начнем. Где что вы связь? сначала начнете Скажите начнете, связь. Э, ну, как вам сказать, немножечко осознавать, что У -у -у. Говоря, говорили ваши лидеры. А что говорили? Ну так вы почитайте, откройте, я не знаю, там, YouTube или еще там что-то. Что говорили вот. лидеры? Так вот, с 2004 года у вас началось, э, как это, хождение э, фашизма, скажем так, да, я своими словами могу говорить, да, uh -huh. по Украине. Да что ты, черт побери, такое несешь. Такое Потом фашизм? это был 2014 год. Стоп. Вы мне скажите, пожалуйста, э, в 2014 году э, какие были знаки на Майдане? Знаки? Да, на руках там у людей. Я не, по... я какие, не говорю про Кастриуля, ага. Какие вы имеете в виду знаки? Такие как были у Мельчакова на марше на русских маршах, эти знаки. Да, да неважно, какие я, я вас спрашиваю, какие были. Я не, знаки я не понимаю знаки на, рука... какие знаки на рукавах, которые Разные организовывали образы. это все. Разные знаки были, сотни, сотни а знаков имели там. Стоять. Ага. Mm. То есть вы не, ну, не отрицаете, что там были, в том числе и запрещенные знаки, правильно? Запрещенные кем? Международным сообществом. Международным сообществом это какие знаки? О, -о, -о, -о. вы знаете, вот смотрите, вы очень много задаете вопросов, а на мнение на что не отвечаете. А знаете, вы, а знаете ну как почему? вам сказать? Ну, смотрите. вот по, по нашим меркам. Вот просто понимаете, Объясню. Да? Вы не надо вопрос... мне объяснять, вы жене своей будете объяснять. Да. Давайте чего начнем это, с того, какие знаки, вы так и не ответили, какие знаки какие были на рукавах знаки? людей, которые организовывали ну, Майдан. Пример, пример приведите. Да, да, еще раз. Я вам не тот, кто будет вас обучать. Я же не я а, прошу дай обучить, дайте, я прошу на привести Там пример. Там есть видео, какими э, знаками... Люди молодые, да, несли а, ту же арматуру на Майдан, да, или еще что-то, и там все это дело как есть. Как видео называется? Сейчас Поэтому, открою, если как... вы тут, Если вы намерены прикидываться овцой невинной здесь, то Нет. у вас не получится. Как Я видео договорю. называется? Вот телефон сейчас открываю. Давайте. Как называется видео? Да, да любое нажмите. Ну, любое что, нажмите. Написать? что написать? А, на, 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 наберите фашизм в Украине с 2014 года. Давайте. Давайте. А, ну у вас там у вас почищено. У вас же, представьте, мне даже тут люди сообщили, что у вас расстрел зугресс. Ну, как вам сказать, отсутствует теперь. Зугресс самолеты не расстреливали людей. Подождите. Да я жду, жду. Вы про вот эти? Да нет. Да и этого тоже можно посмотреть. Нет, есть видео, Оно, люди да? снимали, когда это начинался видео. Майдан. Видео у людей это? Людей на февронах был чш волчий крюк. Видео волчий это? Крюк. Видео и еще это? раз, ты не будешь говорить, понял? Не понял. Видео, говорю, это? Нет. А какое? Еще раз говорю, ви видео. Давай, скажи когда, какое а, На Майдан. Так. Люди. Как люди, называется видео? Нет, я не знаю, не помню даже. Там у них волчий крюк. Волчий Нет, крюк. Да. Это ну чей чья символика, скажите? Волчий крюк. Да. Судя по, по переспрашиванию, вы знаете. Ну валяете Конечно, Ваньку. Вы, вы путаете. Понимаете? Вы, мне вот даже, вы, вот мне путаете. даже с вами дальше неинтересно, неинтересно разговаривать. Вы путаете. Вы, знаете, их. вы, их. вы если вы их открыли, вы если бы их открыли одновременно, вы бы нашли как минимум 10 отличий. Ой, да, знаете, как это? Это тот же, как этот ваш Данилка, Раша э, goodbye, а потом говорил Лаша тутбай. Поэтому давайте так. Вот э, вы понимаете. Ну, откройте сейчас я два знака знаю? и посмотрите а, еще, на них. Еще раз. И, еще раз. Вы знаете, почему я так с вами разговариваю? Потому что я сам. Украинец. очень жаль. У меня родственники и в Украине, да и в Польше, и в Беларуси. Поэтому то, что вы говорите для меня, это прикладить, вот, ну, как это бред. Это вот дитё. понимаете, вишек. вы по сравнению, это мне Поэтому, если вы намерены серьезно поговорить о серьезных вещах, вы, пожалуйста, давайте, свою дурилку выключаете и начинаете говорить серьезно. Да? Либо, ну, давайте я дальше пойду, потому что мне давайте, не интересно с детьми разговаривать. Давай ты, я не задумывался, да? какие вы украинец, окей? Okay? С детьми Дире... ну, вот, не интересно. Вы и намерены и, дальше взрослый, серьезно взрослый, разговаривать? Взрослый дядька, давай ты, давай два знака. два знаки. Еще раз. Еще раз. Вы сказали, что вы разговариваете по поводу войны в Украине. Так. Я вам задал вопрос. Угу. Uh, ну не задал. Я говорю, давайте начнем с 2004 года. Давайте. Я вам говорю факты. Вы Я начинаете не как это юлить, как вот эта девка. Mm. Мне это не интересно. Знаете чему? Потому что ваши, Если вы потому что на ваши факты не Подождите вы, Господи, подо... вот оставьте. Если вы ви серйозно, на Серйозно вопросы, Давайте тогда серйозно і относительно. Це мені не цікаво говорити з людиною, яка б здить в муку. Є конкретний факт, аргумент. Будь ласка, я подивився, обговорили. Ідемо далі. Є якийсь факт, є аргумент. Подивились, обговорили. Нет, мне звонят. алло, алло, звонят. Уважаємо здоров'я. Ми, бійці 5-ї, окремої важкої механізованої бригади виконуємо свої бойові завдання на Запорізькому напрямку. Звертаємося до команди «Кіт Лекс» з проханням про допомогу в зборі коштів на авто та комплект зимової резини до нього. Сума збору 300 тисяч гривень. Ми маємо потребу в цьому авто для підвозу БК та особового складу на позиції, зв'язку з погіршенням погодних умов. Дуже просимо долучитися до цього збору. Слава Україні! Рай, Рай, слава! Все, позвонили. Поэтому я вам предлагаю. Ну, якби зберігається. Я б, пропоную конкретний аргу... да? факт О, і аргумент на це. І так, що там було на Майдані і у кого? Перше. Чого почався Майдан? Ви в курсу? що уряд припинив підготовку документів для підписання Євроасоціації. Ви в час абсолютно в 13 листопада розпорядження Кабінету міністрів про припинення під підготовки на, документів а, ви, до підписання асоціації і розпочаток були, активного а, діалогу а, з Російською Федерацією на підпис... підписання алло, алло, цього алло. таможеного союзу. Алло, алло у вас проблеми, що ли, там? У вас проблеми? Проблем. Жодних проблем. Назвать документ? Никаких проблем. Так вот, Майдан, на Майдан сначала вышли студенты, если вы помните, Абсолютно что они, с чем а они протестовали студенты. А колы. Студенты вышли на Майдан. С чем они протестовали? Что значит, с чем? Ну, против чего они протестовали? Что я их ж, не тики, Я ж тики шопу Тики чтобы шо уясны. Да, студенты против. О, так вы, оказывается, не знаете. Дивіться. А чого ти вийшов, там рулетку з цим, цими питаннями? Дивіться. Питання раз. угоди. Бла, как, хорошо, коли почався Майдан? Питання Майдан? Угоди. Начался? Листопад 2013 року. Куди ти пішов? Іди сюди. 21 так. листопад. Розпорядження, так. розпорядження Кабінету міністрів. Називається Питання укладання угоди про асоціацію між Україною з одної сторони, Європейським Союзом. Це така дата какая? Не треба дата. мене перебивати. Я ж назвав дату 21 листопад. І так. І тут перший пункт. Призупинити процес підготовки до укладання угод, угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом з другої сторони, так? Відновити активний діалог з Російською Федерацією та іншими країнами митного Союзу державами-членами співдружності Незалежних Держав. Власне, це рішення спровокувало той факт, що люди, громадяни, студенти вийшли на Майдан. Тому що цим я буду з ким зі Стелею розмовляти. Коли Майдан почався? Ще раз? Я ж пояснюю. Мене чутно чи не чутно? Це, це був початок Майдану 21 листопада, коли прем'єр оголошує рішення про. підготовку к підписанню соглашення асоціації між Україною і Європейським Союзом, правильно? Що, що? У вас плохо з русским уже село? Я не чую, що ви говорите. Я вам говорю, так. що. Е Массовая многотысячная акция протеста в центре mm -hmm. Киева, а также в других городах Украины, mm -hmm. начавшаяся 21 ноября 2013 года. Так. Поводом для начала акции являлась приостановка правительством Украины процесса подготовки к подписанию соглашения Но об ассоциации нас между неправиль? Украиной и Европейским Союзом. И кто из нас неправиль? Правильно? Правильно, Подожди. правильно. Кто из нас правы? В смысле правы? Я вас спросил, с чего начался Майдан? А я ответил, с решения Уряду. Б, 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 Ми вияснили зараз. Прийшли к єдиному знаменателю з чого наче. Ні, це була моя відповідь, з якої ви посміялися. Сказали, що я не підготовлений. Покажіть своє лице. Мені не цікаво розговорити з стіною. Ні, ну, я просто не, не можу. Я по телефону іщу, поэтому я ж не можу держати і одразу все искать. Ну поэтому... це, було, це було приводом того, що студенти вийшли на Майдан, тому що президент Янукович не виконав умову закону України про, е, як він називається, про зовнішню та внутрішню політику України, яку, власне, сам прийняв і підписав. Так, подождите. Ми выяснили, да, почему почався Майдан? Угу. Так? Бо... Ну, Потом на Майдані були столкновення, Ви, наверное, помните, угу. да? А чому? Не, ну, у вас, во-первых, было противозаконие, у вас народ начал нападать на полицейских. Там, да, да а скажите, на... скажите, будь ласка, с чего этот народ начал э, нападать на полицейских? А вот смотрите, это противозаконно, это первое. Кто сказал? Что, что, это, что это, закон у вас говорит. Что против закона? У вас начались нападения на представителей Что против закона? Я же слушаю. Что против закона? То, то есть можно полицейских бить, убивать это можно, да, на Не Украине? можно, но вы говорите, это было против закона. Что это? Противозаконно было нападение на полицейских. А кто напал на полицейских и почему? А вот, тип, вот это самый главный вопрос. Угу. Теперь смотрите. Если вы сейчас обратитесь э, к своему, я не знаю, там, поисковику и, и забьете, кто обратился в период Майдана за медицинской помощью, там есть список. Ну, так вот, там люди а есть коли? 40, коли, коли, 50, коли? И даже 50 коли лет. А Я ж спрашиваю, колы. Вот. Поэтому я же говорю, Колы там звернення, были... Меня было звернення. Еще раз. Ви список этот можете пісок етап можете Я можу, але я знаю, що 30 листопада, близько четвертої ранку, прийшли в спецпідрозділ Беркут розганяти студентів на Майдані. Вони отримали наказ Робляні? злочинний, не Видео, треба мене перебувати. Злочинний Видео наказ на виконання і прийшли його виконувати. Видео Чим свої злочини на наступний день на Майдані було по різних оцінках від п'ятисот тисяч людей і почалися сутички. І сутички, ці спровокували є. власне співробітники Беркуту, тому що напередодні є? вночі Видео. вони побили студентів, є? Що не мали права робити є? таких речей. Відео є? Яке відео? Як розганяють студентів? Як Беркут в ноябрі розганяє студентів. Серйозно? Давайте. Зараз. Да, давайте. Зараз я тобі Давайте. Показую. Давайте-давайте. Ты же даже этого не видел. Сейчас, секунду. Дивись. A few minutes later. Ну и где тут написано, что их разгоняют? Смотри, это 8 вечера. Ну и что? Вот они стоят дальше. Кто их бьет, покажи. Где здесь? Вот смотри, да, стоит Беркут. Да, они стояли. Да. Где они их разгоняют? Где они их бьют? Не, вот это, это, это уже не ноябрь. Это не ноябрь. Это не ноябрь. Вот это не надо сочинять. Вот это уже скопировано. Вот эти кадры есть. Ты что зараз, побачишь. Ты, ты зараз что, Еще раз. И, и, и еще раз. Тогда давайте так. Майдан, Беркут. Кто стрелял? Ты зараз что, Кубач? Стрелял кто? Я ж питаю. Ты зараз что, побачишь? Как что? Во-первых, это монтаж. монтаж. Еще не То, что ты... Кто сказал? Да потому что эти кадры, когда Беркут начал разгонять, это гораздо позже, а не в ноябре. Да они же есть в Ютубе у людей. Да. Понимаешь? Вот. А почему ж такие правоохоронцы вот... судили за то, что они расстреливали Скажи мне, пожалуйста. Раз, не чому слышал... правоохоронців судили за те, що вони розстрілювали Майданівців? Кто... Это я у тебе спрашиваю: хто стріляв на Майдані? Я ж тобі кто поясню, стрілял? чому засудили правоохоронців, які стріляли по Майданівцям. Да, а почему грузинські снайпера говорять, що это ми стріляли? Грузинські снайпери. Я ж питаю в тебе, чому засудили І Еще раз. Вот. Понимаешь, вот, ну, как тебе объяснить. Вот если мы сейчас будем, ну, как сказать, долго мусолить э, истины, да, которые уже про, были проговорены неоднократно. Ты мне пояснишь, мы ни не пояснишь, к чему были не Есть видео. видео. И у вас оно тоже есть: угу. что стреляют на пера и попадают в дерево. И там угу. это заснято. То есть стреляют спины майдановцам. Почему? Угу. А Я же тебе задаю питание, чему? Засуджені були правоохоронці, які розстрілювали майданівців. Скажеш мені? Я не знаю. Не знаю, а ти я, а я тебе задаю питання. хто стріляв? А подумай, правоохоронці стріляли. Тобто, Про... ти а, вважаєш, ти вважаєш, так... що силовий метод Подожди. розгону Як майдану тих людей, які Подожди. вийшли з мирною акцією протесту Ми... проти Ми... дії влади Ми в листопаді 2013 Є... року, це нормально. Що? Застосовувати так, так, проти гулі. них силу, це нормально. А коли куди ти побіг? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.